Да, кажется, настало время для генеральной уборки холодильника. Берем средство от Goodhim для мытья холодильников. Оно безопасно, гипоаллергенно и без запаха химии. Наносим. Ожидаем несколько минут, и холодильник как новый. Эффективно удаляет различные виды загрязнений даже в холодной воде. Устраняет неприятные запахи и не требует смывания. Подходит даже для домов с септиками и безопасно для всей семьи. Теперь холодильник открывать одно удовольствие.